Салем Достар, вы снова на канале Кола. Большой рахмет, друзья, всем, кто подписался, и рад видеть вас всех на моем канале. Друзья, сегодня мы посмотрим видео «Путин открывает второй фронт. Почему в Кремле хотят атаковать Казахстан». Давайте посмотрим, увидим, что здесь расскажут, покажут, друзья. Перед просмотром не забываем подписываться, проставлять лайки, прожимать колокольчик. Видео выходит каждый день, видео выходят все по вашим заказам, друзья. Ссылку на канал автора я оставлю в описании под видео. Обязательно переходите, смотрите различные ролики. Антизомби очень хорошо и интересно рассказывают, ведут свою передачу. Смотрим, друзья. Друзья, в эти непростые времена нам нужна ваша поддержка. Помочь антизомби в информационной борьбе против оккупанта можно по ссылке на донаты в описании. Все будет Украина, друзья. Мы решили написать этот сюжет после того, когда увидели бесконечные толпы бегущих от мобилизации россиян на российско-казахской границе. У границы выстроились километровые очереди. Люди стоят в них сутками, чтобы попасть в Казахстан. Казахстан. Молодняк попер, короче. Мобилизация, ребята. Началась движуха. И буквально спустя несколько дней беглецы вдруг стали проявлять удивительную активность. Впрочем, почитайте сами. Мы анонсируем народные сходы в городе Нур-Султан. Основная наша цель – это показать, что мы поддерживаем специальную военную операцию России на Украине и выступаем за единство двух стран в составе России. Интересно найти автора вот этой группы, кто вот именно этим занимается, распространяет, да, поддерживает. Большинство, там 98% Казахстана поддерживает Украину, и они вот такие группы распространяют. Не страшно ли вам, друзья, такие группы создавать? Не знаю, кто там создает такое, но мне бы было чуть-чуть, я бы, наверное, по улице ходил и оборачивался, потому что весь Казахстан, я знаю, 100% за Украину. Смотрим дальше, друзья. И в этом свете нам бы очень хотелось, чтобы граждане дружественного Украине Казахстана делали выводы и не повторяли наших ошибок. Ведь война в Украине началась с того, что понаехавшая из России гопота принялась махать своими аквафрешами на наших площадях. Напомнить, например, как автомойщик из российских бибиней, известный как Моторола, изображал из себя жителя Харькова. Или как флаг над зданием Харьковской ОГА вывесил еще один гражданин России. Флаг России на здание Харьковской ОГА поднял москвич. 25-летний парень похвастался фотозахвата в сети. То есть такие финты ушами от гостей из России – это вообще никакие не шуточки. Особенно в ситуации, когда не только рядовые депутаты и пропагандисты. Казахстан арендовал у Советского Союза территорию. Вот как человек у вас арендовал полдома, половина ему принадлежала, а вторую половину у вас арендовал. Вы тут нищеброды арендовали у нас квартиру. Потом вы решили с нами поссориться. Проваливайте с нашей квартиры. Казахи, братья, это что за неблагодарность? Ребят, вы правда решили, что Россия куда-то испарится? На Украину гляньте внимательно. Подумайте серьезно. Но и ближайшее окружение Путина открыто и демонстративно угрожает казахам и Казахстану. Казахстан – это искусственное государство, бывшие русские территории. Пока туда не придут русские, порядка не будет. И не нужно думать, что это некий разовый порыв гнева у ура-патриотов, вызванный, например, отказом Казахстана признавать ЛНР и ДНР. Мы не признаем ни Тайвань, ни Косово. Этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк. Нет, все куда сложнее. На российских пропагандистских шоу очень системно ставят под сомнение территориальную целостность Казахстана. Казахстан, Украина, Белоруссия, Россия – это вообще исторические земли Российской империи прежде всего. А особо упоротые, не скрывая, говорят, что некие казахские фашисты и нацисты – следующие в очереди на спецоперацию.
Казахстану, следовательно, надо приготовиться. Разберутся с Украиной, и никто теперь после Украины на своих границах, на российских границах не будет терпеть враждебное государство. Образуется, вот еще один такой нарыв, который потом придется спецоперировать. Уже нормально, уже враждебным государством называют Казахстан. Молодцы, конечно, вообще. А потом говорят, что... это вообще жесть. То есть все, кто хочет думать своей головой, любит свою родину и не желает быть типа младшим братом русских Ванек, мигом превращается у них в фашистов. А это, цитируя канал «Царьград», сулит потери территории. Казахстан забыл первое правило игры в русофобию. Потеря территорий неизбежна. С тем учетом, что Казахстан является членом ОДКБ, то есть на бумаге союзником России, такая риторика Кремля на первый взгляд выглядит весьма и весьма странно. Но если копнуть глубже, логику Путина и поехавших бояр можно понять. Ведь почему тот же Медведев открыто угрожает Казахстану? Пока туда не придут русские, порядка не будет. А ответ вполне очевиден. Кремль хотел бы видеть в Средней Азии свои ручные и марионеточные государства. Бедные и бесперспективные, так чтобы люди толпами ехали на заработки в Россию, а еще лучше шли в армию погибать за сомнительные интересы Кремля. Но на деле получается ровным счетом наоборот. Нищие граждане России едут в Казахстан на заработки. В прошлом году почти 32 тысячи, сейчас у нас на рынке находится 25 301 российских граждан, которые зашли и указали цель въезда работы и работают. И, конечно же, пробуют там качать права, что активно пресекается местной молодежью, которая не только срывает Z и В свастики с машин понаехавших россиян. Убери Z, проезжай транзит, Россию подъедешь, все, обратно цепляй и все, что? Кто тебе все скажет, что ли? Сегодня с Z. Да ты танком зайдешь сюда своим знаком с Z, понимаешь, на мою землю, на казахскую землю. Увидели на нашем стекле машины вот такой знак. Набросились на нас с обвинениями, что мы фашисты, что мы напали на Украину. Нашли автомобиль со свастикой. Сейчас будем вызывать полицию, разбираться. Впереди едет оккупантская машина с наклейками Z. Сейчас ему покажут мишки, рассказамбусы. Ну вот это что такое? Это вообще беспредел. В октаву еще. Но и требуют, чтобы гастарбайтеры, раз уж приехали, как минимум уважали местные законы и язык. Вы понимаете, что вы нарушаете закон Республики Казахстан? Получить обслуживание на казахском мы имеем тоже право, понимаете? И от этого на федеральных каналах постоянные истерики. Это же когда появилась такая оголтелость, такая массовая русофобия? Бесят пропагандистов и многочисленный контент в ТикТоке, где казахи не только ходят на благотворительные концерты в поддержку Украины и украинской армии. В Алмате прошел не просто благотворительный концерт, а чуть ли не грандиозный концерт в поддержку Украины. Все это буквально в полугодовую годовщину едва не случившейся кровавой мясорубки, которую, опять же, русские остановили. Мы, я думаю, должны уже рассматривать Казахстан не как дружественное государство. Надо уже постепенно его лишать тех преференций, которые полагались ему как дружественному государству. Но и сами во время отдыха поют украинские песни. Одна любовь на всем життя, одно же будуть забуття, і Україна вольніші нема. Как ни крути, а с точки зрения Москвы, непокорный Казахстан подает другим странам Средней Азии очень плохой пример. Особенно с тем учетом, что только за последнее время там сначала перешли с кириллицы на латиницу. В Казахстане приняли новый казахский алфавит. Президент подписал указ о переводе государственного языка на латиницу. А позже, правильно оценивая риски от промывки мозгов населению, принялись массово отключать российские каналы пропаганды. Казахстанский Билайн с 5 октября не будет транслировать российские прокремлевские телеканалы. Все это вызвало у российских ура-патриотов неконтролируемые порывы гнева, крики, угрозы, обвинения, то в неблагодарности. Казахи, братья, это что за неблагодарность? То в разгуле фашизма.
Преисполненные национализма, патриоты Казахстана считают, что к их соотечественникам в России относятся как к людям второго сорта и всячески стараются внедрить ту же идею по отношению к русским в Казахстане. И благодаря усилиям именно вас, вот таких националистов, если не сказать казахских нацистов, которые прыгают на Россию, Казахстану, следовательно, надо приготовиться. И злобное хомячье у телевизоров, которое, похоже, жить не может без рек крови, во время действующей войны в Украине начало требовать еще одну. Мол, Россия обязана навести в Казахстане порядок. Мы проводили слишком мягкую политику договоренностей, а она должна была, по крайней мере, по отношению к Казахстану быть куда более жесткой, политикой требований, потому что Россия имеет право требовать. И, кстати, такие настроения всеми силами подогреваются в Кремле. Ведь вместо ручного государства Россия получила несколько тысяч километров общей границы со страной, которая не ведется на шантаж, а пытается вести последовательную и самостоятельную политику. Так, например, власти Казахстана, как, впрочем, и других стран Средней Азии, прямо заявили, что будут судить своих граждан, решивших подзаработать, например, в ЧВК Вагнера. Генеральная прокуратура Узбекистана и Казахстана предостерегли граждан от участия в вооруженном конфликте на Украине. Ослушавшимся грозит уголовная ответственность. А ведь в России видели в мигрантах серьезный мобилизационный ресурс. Собянин даже центр вербовки в Москве организовал, мол, если кто выживет, тому российский паспорт дадим. Центр по взаимодействию Минобороны России и иностранцев появится в Сахареве. Об этом сообщил Сергей Собянин в своем блоге. Иностранцы, заключившие годовой контракт о военной службе в Вооруженных силах России, смогут получить гражданство без длительного ожидания и других бюрократических преград. В итоге идейка накрылась медным тазом, ведь статья за наемничество на родине – это вообще не шутки. И, конечно, в Кремле от такого знатно пригорело. Как пригорело из-за отказа Казахстана помочь России с обходом санкций. Казахстан поддержал европейские санкции против России. И это при том, что Казахстан член таможенного союза Евразес. Более того, казахи предложили потенциальным покупателям со всего мира свои энергоресурсы вместо российских. Президент Токаев связался с президентом Евросоюза и предложил свою нефть взамен российской. Начал искать альтернативный путь подачи этой нефти, минуя российские территории. А это ни много и ни мало, не менее 67 миллионов тонн нефти ежегодно. Еще до полномасштабной войны Россия принялась блокировать вагоны с углем, которые из Казахстана шли в Украину. Россия заблокировала импорт угля в Украину из Казахстана. А уже после 24 февраля путинские додики буквально порвались от гнева, когда узнали, что нефть после переработки помогает украинским танкам и другой технике работать по российским оккупантам. Нефть в обмен на смерть русских. Загадка казахского топлива на Украине. И для Путина это очень болезненный ход. Причем не только из-за горючего для украинской армии. Ведь бункерному деду очень бы хотелось держать прежде всего европейские страны на газовой и нефтяной игле. Но так, чтобы альтернативы у них не было, а цены росли. Те, кто нам что-то навязывает, не в том положении находится сегодня, чтобы диктовать нам свою волю. Ни газ не будем поставлять, ни нефть, ни уголь, ни топочный мазут, ничего не будем поставлять. И нам останется только одно. Только одно. Как в известной русской сказке приговаривать: мерзни, мерзни, волчий хвост. А когда уже с января 2023 года Евросоюз введет окончательное эмбарго на российскую нефть, истерика в Кремле только усилится. А следовательно, усилятся и выпады в сторону соседей, которые не захотят танцевать под путинскую дудку. И для того же Казахстана или Узбекистана это серьезная угроза. Все же видели недавний типа бунт в Узбекистане. Массовые протесты в Узбекистане. Митинги начались в Нукусе. На улицы вышли тысячи людей. Демонстрации продолжились и на следующий день. Сообщалось о столкновениях с силовиками. Который удивительным образом совпал с договорами о сотрудничестве между Узбекистаном и США. Кремль страшно бесит, что официальный Ташкент поставляет в США уран, и в Москве видят в этом угрозу национальной безопасности. США будут покупать уран в Узбекистане. В течение 7 лет США закупят сырья на $300 миллионов. К чему мы это все ведем? Да к тому, что пока украинская армия не просто держит полчища орков, но и громит их на отдельных участках фронта, у народов Средней Азии еще есть время, чтобы с корнем вырвать русский мир на своей земле, пока он еще в зародыше.
Чтобы те, кто уже сейчас приписывает исконно ваши земли России... Казахстан – это искусственное государство, бывшие русские территории. Пока туда не придут русские, порядка не будет. Захлебывались от беспомощности. А еще при возможности донатьте на ВСУ. Ведь все же наверняка понимают, что если Украина, не дай бог, не устоит, помойный Мордор вместе со своими беззубыми Ваньками придет топтать уже вашу землю. Они же на уровне Шойгу уже не прикрыто о Советском Союзе говорят. Все это временно. И наша страна опять будет большой и сильной. И опять будет Советский Союз. И никто никуда не уйдет. Поэтому, друзья, наша общая задача уничтожить русский мир. Поджечь мишки в берцах не только брюшко, как сейчас, но и хвостики и лапки. Ведь новую тюрьму народов ни мы, ни вы не должны допустить. Друзья, это правда. Мерзный волчий хвост. Но он только умеет пугать вот всеми теми. Друзья, и вот из таких видеороликов, конечно же, давайте посмотрим. Есть много таких различных видеороликов. Не забывать, я не говорю, что не помогать вообще людям. Это, ну, конечно, надо в любом случае помогать человеку, но только нормальному человеку. А если он убегает с своей страны, друзья, убегает к вам в страну, вы думаете, у него помыслы хорошие, у него помыслы нормальные? Я думаю, там ничего не изменилось, потому что прожить всю жизнь в России, смотреть вот это все зомби-ящик, вот это целыми днями, и приезжать потом в другую страну и быстренько переобуваться и говорить, что они поддерживают войну в Украине, друзья, таких русских нет. Вот, может, к ним уже чуть-чуть доходит, вот когда началась частичная мобилизация, они поняли, что надо куда-то тоже свой хвостик прятать. Не только будут кто-то мерзнуть от того, что мы газ не дадим, а нас могут забрать, и мы будем воевать. Вот вся суть русского мира, друзья, и надо прекращать с этим. Друзья, большой рахмет всем, кто подписался, и рад видеть вас всех на моем канале, друзья. Не забываем подписываться, проставлять лайки, прожимать колокольчик. Видео выходит каждый день, видео выходит все по вашим заказам, друзья. Ссылку на канал автора я оставлю в описании под видео. Обязательно переходите, смотрите различные ролики, друзья. Ага, Казахстан, слава Украине, берегите себя. До встречи.